Охуеть, тут, блядь, миллиметр. Миллиметр, наверное, блядь. Вот там кольца видно аж нахуй. Блестят. И вон туда, если заглянуть, то тоже кольца видно. Все эти пятнами, блядь, пошли. Вон пятна, блядь. Вон пятна везде. Мотор, конечно, масло хавал. И все бежало нахуй. Вот тут парни кольца меняли. Но вот здесь вот надо было герметиком мазать. Вот в этих местах. Они не намазали нихуя. Ну и вон там у нас болтик сломался. Видите, да? Так что болтик будем ковырять. Так что все, конечно, до охуения черная, блядь. Вот крышка. Крышка нахуй вся, пиздец полный. Крышка нахуй вся в жопу. Так, что еще интересного-то? Шкив надо еще менять будет. Потому что на шкиве вырвало демпфер. Здесь и здесь. Все нахуй. Шкив у нас под замену. И помпа у нас тоже ремнем сожрала ее нахуй. Выработка, блядь, наверное, миллиметр нахуй. Ну что там, блядь, творится? Охуеть. И ролик натяжной точно так же все сожрало. Ну тут вон. Все нахуй черно. Так что мотору полный пиздец пришел.